Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я расскажу о небольшом, но очень важном устройстве, которое называется фильтр. Фильтр защиты, который ставится в автомагнитолы. Его предназначение очень широкого спектра. Очень подробно об этом расскажем, как подключать именно сегодня. Но хочу сказать, что чаще всего нужен тогда, когда у вас есть некий гул после подключения магнитолы, особенно линейным способом. И чтобы избежать этого гула, ставится вот такой вот фильтр. Фильтры могут быть заводские, могут они быть также и самодельные. Что нужно для этого, расскажу далее. Покажу, из чего он сейчас состоит. Откроем его. И давайте видим, что здесь на два конденсатора определенного типа. И стоит определенный вот уровень защиты, который позволяет сделать этот фильтр. Итак, сначала рассмотрим порядок подключения фильтра для магнитолы. Сетевые фильтры хорошо известны практически каждому обитателю своей функциональностью. Они позволяют устранить помехи от генератора и повысить защищенность любого электрооборудования от скачка напряжения. То есть помехи, которые идут на динамик при низком уровне звука. Автоэлектроника не является исключением и желательно должна быть подключена к бортовой системе через фильтрацию. Это помогает устранить помехозависимость оборудования в электросети. Когда нужно подключать эту фильтрацию? Подключение фильтрации потребуется, если магнитола инсталлирована с помощью устаревшей проводки, а в идеале это почти всегда. Ну, конечно, идеально использовать экранированный провод, но такое бывает редко. Другой стороной проблемы является увеличение треска на работающем генераторе и заведенном двигателе. Считается, что с данной проблемой помогает справиться сетевой фильтр. Но не во всем и не всегда. Кроме того, эффективность зависит от типа производителя фильтра и от качества. Но специальные фильтры, которые вы видите, предназначены именно для этого. Проблема неэффективности может быть связана с несовершенством электрической схемы автомобиля, кстати. При правильно выполненной бортовой электронике фильтрация может и не понадобиться. Как выбрать фильтр и установить? Ну, во-первых, его можно сделать самому. Проблема в том, что большинство автофильтров не соответствуют требованиям и слабо защищают от помех. В этом случае у вас есть два варианта, как убрать треск помимо капитального ремонта бортового питания. Поискать качественный сетевой фильтр, и от этого как раз зависит цена. Качественный не может стоить меньше 10 баксов. И сделать катушки своими руками, в принципе, это ничего сложного нет. Но есть определенные особенности подключения. Схема зависит от характера проблемы. И считается, что основным искажением на магнитолу поступает по массе. Поэтому, кроме включения в схему, рекомендуется отрезать минусовой провод и взять его с массы непосредственно возле устройства. Со стороны магнитолы не забудьте минусовый провод закрыть акустическим разъемом типа банан. После этой манипуляции можно будет брать массу где угодно. С другой стороны, новым местом входа массы стал новый клеммовый блок. Можно и также использовать. Далее выполняется соединение плюса и минуса. Желтый плюс и черный минус, идущие от разъема магнитолы, разрезаются и зачищаются перед включением в цепь. Подключить помехоподавляющее устройство. Тестируется, фон должен пропасть. То есть проводим тестировку. Если он не пропал, значит ищем проблему. Тестируется это на всех твитах от легкого фона до при громкости на минимуме. После того, как вы сможете корректно подключить фильтр для магнитолы, музыку без помех можно слушать практически на любой скорости при активно работающем генераторе. Какой же выбрать фильтр и как протестировать? Для теста берется фильтр на магнитолу от помех промышленного назначения на 10 ампер с нормальным классом помехоустойчивости B. При этом данное изделие дало в конкретном случае теста не уменьшение, а увеличение фона помех. Ну, понимаете, тут на самом деле только нужно либо доверять прибору, который вы ставите, то есть брать его конкретно, зная, что он будет хорошо работать, либо уже проверять и тестировать специальными приборами. Итак, самостоятельное изготовление в принципе тоже возможно. Для этого вам понадобится провод с сечением 1,5 мм, 2 штучки, ферритовые кольца диаметром 45 мм, 2 штучки, пленочные конденсатора 0,1 и электролитный конденсатор на 4700.
Подобная комплектация перекрывает суммарные скачки напряжения питания, как в этом приборе, до 25 вольт и выше. То есть этот выполненный фильтр для магнитолы своими руками полностью перекрывает возможные скачки в бортовой среде автомобиля. Сделать его можно, в принципе, по инструкции без навыков. И я вначале показывал, что ничего там сложного нет. Для изготовления потребуется намотать провода на ферритовые катушки, обмотать дополнительной изолентой, чтобы намотка не расплеталась со стороны входа, припаивается пленочный конденсатор, со стороны выходного электролитный и пленочный. Далее конденсаторы потребуется распаять параллельно, один выход идет на плюс, другой на минус магнитолы автомобиля. Вот и все, нехитрое устройство. Ну, заводское выглядит, конечно, лучше. К автомагнитоле схему питания фильтрации подключить можно аналогичным образом, как я рассказывал, как для вот этого вот заводского устройства. Предложенный вариант, в принципе, хорош тем, что стоимость самодельного, кстати, обойдется вам не более 100 рублей. А вот стоимость купленного будет не менее хорошего 10 долларов. Видите, разница, в принципе, очень существенная. Ну и вторые. Как подключить фильтр питания для автомагнитолы. Старые автомобильные проигрыватели подвержены воздействию различных источников помех, имеющихся у машины. Фильтр питания 12 вольт для автомагнитолы поможет избавиться от сбоев и неполадок, вызванных помех. Зачем это нужно? Фильтр помех для автомагнитолы помогает устранить их в случае проникновения через цепи питания. Сами сильные электрические и электромагнитные помехи в машине создает система зажигания и коллекторные двигатели. Ну, например, климат. Все современные магнитолы оборудованы фильтрами, состоящие из дросселя и конденсатора. Первый не пускает низкочастотные помехи, проявляющиеся в виде гула и гудения и фона. Конденсатор сглаживает кратковременные пульсации напряжения, а также подавляет высокочастотные помехи в виде звона и треска. Старые магнитолы могут не иметь таких фильтров, либо параметры деталей могут быть низкими. Из-за этого не обеспечится достаточная фильтрация, и он нужен для новых современных магнитол. Ну и наконец, самое главное, вот я сейчас вам выложу схему, в конце будет выложена схема, посмотрите, как это делается. И изготовить фильтр магнитолы своими руками на самом деле можно, как по П-образной, так и по Т-образной и комбинированной схемам. В этом устройстве обязательно должно входить катушки индукции, играющую роль дросселя и конденсатора. Также для защиты от переплюсовки и гальванических развязки магнитолы от остальной бортовой сети можно включить диод, рассчитанный на 12 вольт и как минимум на 10 ампер. Ну, а теперь сделаем выводы. В принципе, очень часто нужно ли это ставить или не нужно. Ну, скажем так, ставить фильтр нужно только тогда, когда в нем есть потребность. К примеру, если у вас уже изначально вы подключили магнитолу, и этого гула нет, то потребности нет. Значит, в магнитоле достаточно фильтрации, проводка у вас современная, необходимости в этом нет. Но если вдруг все-таки у вас есть этот гул, тогда вот такой вот простейший и несложный прибор решит вам эту проблему. Вообще, на самом деле, это достаточно, скажем так, кропотливая вещь. Разбираться в этом сложно, но вам должно быть, как обычному потребителю, всегда очень просто. Гудит, купил такой прибор, поставил, прикрутил красный, массу, желтый, и все отлично. И у вас все работает прекрасно. Почему это происходит? Это уже вопрос к физике. Вернуться надо в школу и вспомнить, как это делается. Ну и самое главное запомнить, что в схему подключения фильтра для магнитолы входят положительный и отрицательный кабели питания. Устройство коммуницируется при помощи штатных винтовых зажимов, электрическую цепь напряжения 12 вольт. Поэтому путать их, к сожалению, нельзя. Нужно точно знать, к чему вы подключаетесь. И самое главное, что чаще всего данный фильтр нужен для бензиновых двигателей. Ну и очень часто бывает даже достаточно проверить
насколько качественно подключен генератор, потому что неплотно прилегающие или искрящие щетки становятся источником шумов. И иногда просто достаточно проверить и почистить, и прикрутить все назад на место, и этих шумов просто не будет. Вот такой вот простой лайфхак. И тогда этот фильтр вам просто не понадобится. До новых встреч. Надеюсь, это было вам интересно. Но мы дальше будем рассказывать о Android магнитолах, Jansun и подобных, для того, чтобы вы понимали их суть и могли что-нибудь сделать в случае возникновения каких-то проблем.